Get Movies – канал для всей семьи. Чтобы настоящим стать профессионалом, фиксик должен много знать. и уметь немало. У фиксиков есть школы и университет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Деньги. Алло? Ага. Фаер, помоги, пожалуйста. Извини, Верта, мне нужно на склад, срочно. Я-то тебе вчера помогла. А я тебе позавчера. А я тебе на прошлой неделе 3 раза помогала. А я... Ну, помог кто-то кому-то. Чего считаться? Конечно, Шпуля, тебе-то мы помогаем больше всех. Неправда. Вон как Лизонька профессору Чудакову помогает. И без всяких разговоров. Вообще-то она в Чудакова влюблена. Вообще-то она на работе и за помощь профессору получает деньги. Деньги. А это мысль. Деньги все время переходят из рук в руки. Человек на работе делает что-то полезное, получает за это деньги. На них он может купить вещи или продукты, или заплатить за работу кому-то другому. Таксисту за поездку, парикмахеру за прическу, а мастеру за ремонт компьютера. В этом круговороте денег участвуют все люди. А вот фиксики деньгами не пользуются. Нам и без них хорошо. Теперь как у людей. Поработал на кого-то, получи денежку. Нужна помощь, заплати. И никаких споров. И несправедливых обвинений. А это Симке и Нолику. Все по-честному. Деньги? А что с ними делать? Как что? Платить за помощь? Что-то мне это все не нравится. И мне! Может, отдать им наши деньги, чтобы они не ссорились? Есть другой вариант. Эй, кому тут деньги нужны? Получайте! Теперь всем хватит! Вы где? Здесь мы! Это все вы виноваты! Ты тоже? Это все ваши деньги виноваты. Точно! Мы из-за них поссорились. И принтер не починили. Деньги – это просто бумага. Деньги печатают в строжайшем секрете. Но кое-что нам все-таки известно. Бумагу для денег получают из хлопка и льна. Она прочнее древесины и не рвется так быстро, как простая бумага, даже если ее сгибать 1000 раз.
Красят такую бумагу особыми красками. Они не стираются и не выцветают на солнце. А еще содержат секретные добавки, которые видно только при особом освещении. Так деньги защищают от подделок. Еще для этого используют водяные знаки, металлические нити и мелкий-мелкий текст. Его просто так и не разглядишь, если, конечно, вы не фиксик. Надеюсь, я ничего лишнего не сказал. Вот и все. Проверим. А что напечатаем? Слово из 6 букв. Начинается на «Д». Но не деньги. А намного лучше. Дружба! Тыщ! Паучок. Кусачечка, кусачка. Что делаешь, Дим Димыч? Кусачку глажу. Зачем? Она мой друг. У тебя рука не устала? Вы просто завидуете. У вас-то нет домашних животных. Как это нет? Еще как есть. Жучка! Жучка! Я ее в вентиляции видела. Жучка! Входи, дело есть. Вот, это наш друг Жучка. Насекомое по имени Жучка? Ха, смешно. Жучка не насекомое, а паучок. А разве пауки не насекомые? Мы называем насекомыми комаров, мух, жуков, стрекоз, бабочек, муравьев, еще много кого. Пауки похожи на насекомых, лапки у них почти такие же, но все же пауки к насекомым не относятся. У насекомых 6 ног, а у пауков целых 8. Многие насекомые умеют летать, а пауки нет. Зато пауки умеют плести паутину. С ее помощью они охотятся на насекомых. А почему у вашей жучки всего 5 ног, а не 8? Ну, не знаю, потеряла где-то. Зато смотри, как она умеет. Жучка, дай лапу. Так и мы умеем. Кусачка, лапу. Видали? А так ваша жучка может? Кусачка, сидеть? Жучка, сидеть. Сидеть, жучка. Лежать? Жучка, лежать. Смотри, вот так, лежать. Не получится. Ей 5-я нога мешает. Лежать, лежать тебе говорю. Ну что же ты за бестолочь такая? Тоже мне домашнее животное. Эй, ты куда? Жучка, постой. Нолик, тебе не стыдно? Отчего она такая глупая? Ты же называл ее другом. Называл. А на друзей так не кричат. Эх ты, дрессировщик. А я ее найду. Извинюсь. Жучка! Жучка! Ай! Где я? Ай! Больно! Эй! Кто-нибудь, помогите! Жучка, это ты! У меня сломана нога! Ты мне поможешь? Не поможешь? И правильно, так мне и надо, потому что я плохой друг. Люди любят заводить у себя дома домашних питомцев: собак, кошек, хомяков, попугаев, рыбок, черепах. А некоторые заводят даже крокодилов. Понятно, что чем больше животное, тем больше с ним хлопот. Но в любви и заботе нуждаются все питомцы, даже самые маленькие. У фиксиков тоже есть домашние животные. Всякие мелкие жучки, паучки и мушки. Фиксики дружат с ними и заботятся о них.
Штучки, конечно, не такие умные, как собаки, но тоже поддаются дрессировке. Некоторые фиксики даже сумели приручить крупных насекомых, пчел, жуков и стрекоз. На них фиксики летают верхом и перевозят грузы. Все, я так и останусь тут один. Навсегда. Синька, как ты меня нашла? Это жучка меня привела. Жучка, ты меня не бросила. Я больше никогда не буду на тебя кричать. Ай, нога. Терпи, Нолик, мы тебя вытащим. И тогда Ты же мог погибнуть. Так я почти уже и погиб. Но жучка меня спасла. Да, это круче, чем лапу подавать. Ваша жучка и вправду настоящий друг. А нога сильно болит? Да нет, не болит. Я пошутил, все уже прошло. Подводная лодка. И подводная лодка скрылась в пучине океана, оставив зубастых акул с носом. Мультик был супер! Класс! Прелесть! Эх, нам бы подводную лодку. А давайте ее сделаем! Но мы даже не знаем, как она устроена. Почему же не знаем? В подводной лодке главная герметичность. То есть в нее снаружи не должна попадать вода, а внутри нужен запас воздуха для дыхания. Чтобы лодка стала подводной, в ней делают специальные резервуары. Когда в них закачивают воду, лодка тяжелеет и погружается. А если нужно снова подняться на поверхность, воду в резервуарах снова заменяют воздухом, и легкая лодка всплывает. Из чего же мы ее будем делать? Из сломанных игрушек. А плавать где будем? В аквариуме. Я боюсь. Чего? А вдруг в лодку нальется вода, и мы утонем? Или нас рыбы слопают? Да брось, Шпуля! Смотри, Нолик маленький и то не боится. Да. Ну ладно. Отдать швартовый. Кому? Веревку отцепи. Так бы и сказал. Начинаем погружение. Ура! Мы плывем! Как тут красиво! А водозубастые акулы! Сейчас мы их пугнем. Право руля. Теперь за мной! От нас не уйдешь. Прекратите! Давай, давай, Прекратите издеваться над рыбками! Ой, что это? Не знаю. Водоросли на винт намотались! Ой, Масечка! Так, без паники попробуем всплыть. Не выходит. Ну вот, не зря я боялась. И что теперь делать? Давайте откроем люк. Нет, сюда нальется вода, и мы захлебнемся. Ну, тогда я не знаю. Надо подумать. Первую подводную лодку сделали еще 400 лет назад в Англии. Она была из дерева и ныряла неглубоко. Внутри сидели гребцы с веслами, поэтому и плавала она не быстро. 200 лет спустя весла догадались заменить гребным винтом. Но так как винт вращали вручную, то и эта лодка была очень медленной. Ее легко мог обогнать хороший пловец. И только когда начали использовать электромоторы, подводные лодки стали погружаться на большую глубину и развивать высокую скорость.
современные большие подводные лодки работают на ядерном топливе. Они могут месяцами находиться под водой, не всплывая. Фаер, ты можешь побыстрее думать, а то воздух кончается. Мы задохнемся. Не задохнемся. Скорее нас рыбы съедят. Не надо было их дразнить. Вляпались. Ого! Ай! Я вас предупреждала. Вы не слушали и делали все наоборот. Точно! Наоборот! Надо подключить батарейку наоборот. Плюс-минус поменять. Зачем? Мотор начнет крутиться в другую сторону, и водоросли отмотаются. Эй, хватит! Мы вас больше не тронем. Нет! Спасибо тебе, Шпуля, ты всех спасла. Это потому, что я больше всех боялась. Нет! Это потому, что ты не растерялась в трудную минуту. А давайте в следующий раз построим вертолет. Шоколад. Дим-Димыч, разворачивай уже. Давай утром. Так хочется игрушку посмотреть. Терпи, Нолик. Все, я спать. И без меня не трогай. Ты тоже без меня не открывай. Договорились. Спокойной ночи. Ага. Что это ты тут делаешь? Я? А я тут... это же шоколадный шар с игрушкой. Как интересно. Мне тоже. Развернем и посмотрим. Нельзя. У нас с Дим-Димычем уговор. А мы тихонько. Он не заметит. Вот шоколадка, без недостатка, даже на ней обертка есть. Как же прекрасна сладкая шоколадка, вот развернуть бы ее и съесть. И съесть. Да, посмотрели. Дим-Димыч не обрадуется, когда узнает, что вы шоколадный шар трогали. А ты что, его не трогал? Нет. А это тогда что? Шоколад? Причем самый настоящий молочный шоколад. Вот написано. Главное в шоколаде – это какао-бобы. Их обжаривают, дробят и мелко трут. Затем из твердого какао отжимают масло. Если смешать масло, какао и сахар, будет горький шоколад. А если добавить молоко, получится молочный. Остается только нагреть, разлить в формочки и охладить. В шоколад любят добавлять изюм и орехи, а иногда попадаются шоколадки с цветами и даже с солью. Поначалу шоколад не ели, а пили. Обжаренные бобы смешивали с водой и добавляли острый перец. Не каждый взрослый мог его пить, а ребенок и подавно. Зато сейчас шоколад – любимое лакомство всех детей и взрослых. Как теперь все склеить? Может, скотчем? Ты что? Мы нагреем шоколад, чтобы он стал мягким, а потом слепим новый шар. А чтобы он затвердел, охладим. Что с шоколадкой? С ней неполадки. От половинки не слито. Да все понятно. Это же шоколадка. Так и бывает у них всегда. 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 Все, давайте игрушку. А мы ее так и не посмотрели.
Надо же, неужели с игрушкой? Угу. Сейчас Нолика дождемся и откроем. А без него никак? Нет, у нас уговор. Вкусная шоколадка, наверное. Съел бы кусочек. Ну хорошо, шоколад я съем, а игрушку без Нолика не откроем. Вкусно. Тебе что, не интересно, что внутри? Мы не скажем. Ладно, посмотрим и сразу закроем. И это все? Нолик? Ух ты! Как ты тут оказался? Сюрприз! Ты был в контейнере, а контейнер в шоколадном шаре. А шар... Да. Этого не может быть! Это вы ему помогли! Немножко. Постой, Нолик! Ты же обещал без меня шоколадный шар не трогать! Ты тоже обещал без меня его не открывать. Шоколадка, я постараюсь ее не съесть. Не съесть. Не съесть. Не съесть. Не съесть. Витамины. 7 5 35. 7 6. Дим Димыч, ты собрался? Куда? Гулять! Уже забыл? Ой, да. Да у меня вообще что-то с памятью. Учу таблицу умножения. И никак. Чтобы укрепить память, надо есть витамины. Витамины? Ну, как успехи, Дим Димыч? Никак. Память у меня дырявая. И учить бесполезно. Ну, полезно. А память мы укрепим витаминами. О, и ты про витамины. А кто еще? Да так, друзья. Ну ладно. Витамины для человека очень важны, хотя их нужно совсем немного. Например, витамин А необходим для хорошего зрения и нормального роста. Витамин С не дает организму болеть. Витамин D укрепляет зубы и кости. Обычно человек получает витамины с овощами, фруктами, молоком и другими свежими продуктами. А если витаминов все равно не хватает, то врачи рекомендуют специальные витаминные таблетки. Так, доставай овощи и фрукты. И ягоды, в них тоже много витаминов. Будем укреплять твою память витаминами, а заодно учить таблицу умножения. Значит так, в каждой кучке 3 черешни. Дим Димыч съел 5 кучек. Давай ешь. В задаче спрашивается, сколько черешин съел Дим Димыч? Я не знаю. Что? Я не знаю. Считай по косточкам. 13, 15. Правильно. Значит, 3 умножить на 5 будет 15. А теперь моя задачка. Дим Димыч съел 3 пары яблок. Это легко. 6 получается. Просто я больше яблок не нашел. Ты, Дим Димыч, не отлынивай. В задаче сказано, что яблоки надо съесть. Там же витамины. Все, я больше не могу. Ешь, там витамины. Все равно морковки не хватит, чтобы научиться умножать на 9. Ладно, я тебе помогу. Чтобы умножить
умножить 2 на 3, нужно просто сложить 3 двойки. Гораздо труднее 2 умножить на 9. Слишком долго складывать. Поэтому в школе таблицу умножения просто учат наизусть. Но есть легкий способ умножать на 9 без таблицы и калькулятора. Допустим, тебе надо умножить 3 на 9. Положи ладони на стол перед собой, отсчитай слева третий палец и загни его. Теперь смотри. Слева от загнутого пальца осталось 2, а справа 7 пальцев. Соединяем 2 и 7, получаем 27, понял? Ха! Контрольный пример. Сколько будет 7 на 9? Тут 6, а тут 3. Правильно, 63. Дим Димыч, ты это все съел? Ты же сама сказала, мне нужны витамины. Вот, я тебе принесла витамины. Так мало? Почему мало? Тут их на целый месяц хватит. Вот попробуй, они очень полезные. И вкусные. Да уж, вкуснее лука и редиски. А можно еще? Нет, нет, одной витаминки в день достаточно. О, вспомнил! Я такую же баночку с зеленой крышкой у Кати видел. Кстати, давай проверим твою таблицу умножения. Если вы вдвоем с Катей съедаете в день 2 витаминки, то сколько вы съедите за 9 дней? 18. Молодец! Явный прогресс. Витамины помогают.